Всем привет! Сегодня готовим напиток от кашля. Промываем инжир грамм 200, заливаем водой и ставим вариться на огонь. Далее добавляем молоко грамм 400 и оставляем кипятиться на час или полтора. После снимаем с огня и пьем. От кашля самое то для деток и взрослых. Можно не добавлять сахар, так как напиток получается сладким и нежным на вкус. Всем приятного аппетита!